позволяешь? Это мой дом, это мои девки. Я могу У все. тебя завтра допрос. Следаки приедут, а ты тут как на курорте. Твой домашний арест похож на кутеж в борделе. Менты и так злые, что тебя выпустили под залог. Что, назад в камеру захотел? Лёва, Нет. Уберите здесь все. Позовите ему нарколога, чтобы его привел в чувство. откройте мне, откройте скорее мне в холодильник, я мясо хочу.